in your hand. Wave goodbye to mom and dad. Never thought I would see the back of you. Mixtapes wearing down. Crystal ships are sailing out. Now the doors are opening for you. I wanna swim, swim out into the dark night. Дорогие дети, поздравляем вас с этим потрясающим днем. Мы его так долго ждали, очень за вас счастливы и рады, что этот момент наконец-то настал. Значит, эта традиция очень древняя. Встреча молодых караваем. Пусть ваша жизнь будет такой же вкусной, легкой, воздушной, наполненной и интересной, и кусок каравая, который вы сейчас отломите или откусите, как вы решите. И вот посолив его, пусть эта соль будет последним моментом каких-то мелких ваших раздоров. И дальше пусть будет все только благополучно, сладко и вкусно. И пусть ваш дом будет таким же гостеприимным, хлебосольным, как вот эта традиция. Сейчас вот попробую. Так, благословляю вас, чтобы у вас все было хорошо. Мир в вашем доме и радость от внуков нам. Создают особую атмосферу, атмосферу любви. Комитетом по делам записи актов гражданского состояния мне доверено зарегистрировать брак Алексея Игоревича и Натальи Владимировны. Уважаемые жених и невеста, сегодня,
день рождения вашей семьи. Вы принимаете серьезные и ответственные решения, вверяете друг другу свои судьбы. Вы пойдете вместе, создавая новые отношения, красота которых в ежедневных знаках внимания, в умении понять и поддержать любимого человека. Семья – это особый, прекрасный мир двух любящих людей, наполненный заботой, теплом и любовью. В эту торжественную минуту обязана спросить вас, является ли ваше решение стать супругами взаимными, искренними и свободными. Прошу ответить жениха. Да. Невесту. Да. По вашему взаимному согласию и решению, выраженному в присутствии уважаемых родителей и гостей, брак регистрируется. Прошу вас подписи скрепить семейный совет. Узнав взаимную верность и единство вашей семьи, прошу вас применяться обучаемой пользой. Российской Федерации сегодня, 18 мая 2024 года, в Санкт-Петербурге ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга! Санкт-Петербург приветствует и поздравляет вас. Уважаемые гости, прошу вас присаживаться. Woke up early from my bed with a secret in my head. In the back of my backyard I keep a spaceship in the shed. I lit the engines and took the sky. From up here it looks so nice. Didn't stop until the moon, where I picked a flower just for you. And I fell down to you in a parachute of newspaper, rubber bands, tape and glue, so you would see that I would do anything for you. Anything for you. I didn't wanna wake you up, so I put the flower in a cup. On the floor next to your bed, without a sound I laid my head. I drifted off into a dream about what's been and what could be. I saw your tears, I saw you fall, but I saw us rise, yeah, I saw it all. When I fell down to you in a parachute of newspaper, rubber bands, tape and glue, so you would see that I would do anything for you. Flowers grow.
shoot of newspaper, rubber bands, tape and glue, so you would see that I would do anything for you, anything. Красивые, пожелать вам сегодня так хочется, чтобы были всегда вы счастливыми. Так давно начались отношения, где-то лет 6 назад познакомились. У подруги вы на дне рождения. И друг другу так сильно понравились, что встречаться с тех самых пор начали. Вместе мест посетили немало вы, а Калининград стал особенно значимым. Приложение там было сделано. По характеру в чем-то вы разные, в чем-то схожи своими талантами. Притираясь, две грани алмазные станут позже двумя бриллиантами. Притереться за годы успели вы, заиграли красивыми гранями. Очень много хорошего сделали. Впереди горизонты бескрайние. Все пути перед вами откроются. В этом мы бесконечно уверены. На успех вам желаем настроиться и идти по дороге проверенной. Пусть все ваши мечты исполняются, и в семье будут мир и согласие. Нежность пусть и любовь сохраняются. И еще раз, чтоб были вы счастливы. Ну, скажу одно. Вы стали супругами, и хотелось бы, чтобы вы нашли не только друг друга, супруг, но даже самого лучшего, крепкого друга. Держитесь друг за друга, и это вам поможет в жизни при все невзгоды преодолеть. Счастья и самое лучшее. Дорогая наша доченька, любимая, вот и наступил тот день, который ждут все девушки с раннего детства. Это свадебное платье, обручальное кольцо, любящий жених. Мы поздравляем тебя и твоего замечательного супруга, нашего дорогого зятя Алексея, Лёшу, с рождением новой семьи. Искренне желаем вам счастья, любви на долгие годы. Пусть ваши нежные чувства будут всегда взаимными. Не плачь, я тоже буду плакать сейчас. Любите друг друга, оберегайте и никогда не позволяйте ветрам судьбы клонить ваше дерево вниз. Пусть на вашем совместном пути будет много побед и удач. И помните, двери нашего дома, как и наши сердца, всегда открыты для вас и для любовь. Ну и, конечно же, красивых и здоровеньких детишек нам внуков. Дочка, Чинка, ты такая взрослая, а вчера еще была такая маленькая, а сегодня у тебя свадьба. Я вообще в шоке. Наталья, желаю, чтобы у вас будущее было ярким, красочным, интересным, чтобы вы больше путешествовали, больше отдыхали, любили друг друга, ценили, уважали. Путешествуйте, кайфуйте, наслаждайтесь жизнью, друг другом, каждым моментом вместе, и главное, любите, цените и берегите друг друга. Крепкой любви, счастья, хранить семейный очаг, несмотря ни на что, и оберегать друг друга. Будьте вместе, пожалуйста, всегда. I could stay awake just to hear you breathing. Wow.
watch you smile while you are sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Мы вас поблагодарить за то, что вы всегда с нами, что вы всегда нас поддерживаете во всем. Мы очень рады, что вы нас понимаете, принимаете такими, какие мы уже есть. Мы растем на ваших глазах. Мы всегда остаемся для вас маленькими детьми. И мы это понимаем. И когда вы ругаетесь на нас, мы это принимаем, как бы не хотели. Вот, и мы хотели бы вам подарить небольшие подарки, которые оставят уже сегодня об этом дне память моего ребенка.